может из всего сделать грандиозное событие, раскрасить яркими красками самый хмурый день и нести своей деятельностью заряд положительной энергии, задора, радости и хорошего настроения. Я могу. Я могу. Я могу. Кто может увлечь музыкой так, что это становится смыслом жизни? Я могу. Мы можем. Кто может, не говоря ни слова, рассказать историю целого народа, раскрыть его душу? Мы можем. Кто может возродить давно забытое ремесло, вложить частичку души и вдохнуть жизнь в любой предмет? Я могу. Я могу. Я могу. Представить искусство в пространстве и обеспечить жизнь художественным ценностям. Я могу. Я могу. Кто может перевоплотиться до неузнаваемости, при этом оставаться самим собой? Я могу. Мы можем. Кто может развеселить самого грустного ребенка и заставить улыбаться самого равнодушного человека? Я могу! Мы можем! Сколько раз, мой друг, такое было? Мы шли непонятно куда за морем другим. И нам ведь сказали, что все, уплыло наше счастье. Кто может назвать точное место книги на полке и ответить на любое детское «почему»? Мы можем! Вести диалог с историко-культурным наследием, сохранять прошлое, идя в ногу со временем. Я могу! Может ежедневно дарить людям праздник, вдохновлять, просвещать, постоянно быть в поиске интересных и новых форм работы. Мы можем! Умеет создавать и хранить прекрасное, наполняет жизнь яркими эмоциями, глубокими чувствами и гармонией, открывает красоту живописи и музыки, драматургии и поэзии. Я могу. Я могу. Я могу. Я все могу. Мы можем! О том, что в жизни хорош не тот, кто славится, а тот, кого вспомнят потом. Не надо себя жалеть и слов напрасных тоже, что так тяжело к успеху идти. Поверь в себя, ведь ты все можешь. Вставай, не ленись и к мечте лети. И в жизни привычно, порой так сложно преодолеть трудности, сказав проблемам стой. Но помни, друг, что все возможно. Просто улыбнись и вместе пой. Я могу сделать мир добрее. Я могу, если только захочу. Я могу стать еще сильней. Мне это по плечу. Я могу сделать мир добрее. Я могу, если только захочу. Я могу стать еще сильней. Мне это по плечу.